Медичні працівники, що багато років свого трудового життя віддали для відновлення здоров'я пацієнтів узлової лікарні станції Слов'янськ. Відтепер у розпачі. Реорганізація та оптимізація, що наразі триває в медичній установі, обернулися для частини з них скороченням робочого часу, а для інших звільненням. Ми в п'ятницю прийшли на роботу, і нам сказали що в ви не виходите. Начальство наше, ну, внуаділ кадрав. Ми сьогодні прийшли всі в відділ кадрів. У них ніяких нету то по какой статье нас, по сокращению, мы говорим, мы только по сокращению уйдем. Они говорят, нам сказали, так, нету сокращения, по обоюдному желанию, по обоюдному, это тот же самое, что ты на расчет подала, все. О каком количестве персонала? Ну, 90 вроде бы. Как говорят, как вроде бы 90. Пошли мы да, до Ставничева, Станислава че ходили. Он тоже самое говорит: ни приказа никакого нету, ничего. Кого попереводили на 0,75, на 0,5 попереводили, нас вообще вот выкинули на улицу. все. Если не нужен приемный покой, ради Бога, увольте меня по сокращению. все. Они говорят: у нас денег нету выплачивать, а я при чем? Мне 50 лет, где я ее сейчас найду? работу я поставила ставку на 0,75 а как мне кататься проезд дорожает и что еще и из них получу 100 гривен смысла вообще нет никакого Семь дней дают без оплаты. но ты мне работать и это как получается это без я по, по обоюдному желанию ушла жалко да конечно проработали сколько У нас і колектив хороший, очень хороший. Всі дівчатки такі Пенсіонери сидять робота. Пенсіоніровні увольняють хочому та так і викинули на вулицю. А пенсіонери сидять. за словами лікарів та медичних сестер. Найбільше бурі не прозора процедура звільнення. Людям у білих халатах не зрозуміла за якими критеріями обирали претендентів, що незабаром вимушені будуть стати на облік центру зайнятості. Не хочеться, щоб закривали, звісно, от, стоматологію теж. Тоже дуже багато людей нуждаються в помощі. У нас тоже очень много народу обслуживается в нашем отделении. Но нас уже сократили два года назад на полставки всех докторов. Вот. И теперь опять хотят нас сократить полностью. Вообще убрать? Да. А стоматологическая Закрыть помощь стом... тоже людям нужно. Закрыть стоматологическое ну, вот врачи отделение. Мы первой категории, мы не пенсионеры, нам тоже хочется работать. Администрация прекрасно знала, если бы они могли предупредить народ, главному как врачу как положено. Как предупредить. За два месяца могли предупредить и сократить, как положено. Это по законодательству, в конце концов. Сейчас народ очень обижен. Все жалуются, все ну, непорядочно поступили с нашими людьми. А что делать? А что делать? Будем обращаться в суд. А что нам остается делать? вот, представьте, вот я сейчас осталась без работы. Куда? Я не хочу по соглашению. Я не хочу ходить по соглашению. Я не согласна. Я, я хочу, чтобы меня сократили. Как положено. И это государственное, есть такой приказ, есть все. По сокращению, все. Мне не надо уже ничего. Ну не надо меня так выкидать на улицу, понимаете? У меня тоже семья, мне надо за что-то жить. Найти еще работу где-то. І на біржі тоже нічого нам не передложити. Також переймаються ситуації у залізничній лікарні постійні її пацієнти. Люди стоять горою за колектив установи та мають намір боротися за долю лікарні, яка протягом багатьох років ставила на ноги не тільки працівників залізниці, але й численних жителів району залізничного вокзалу, а також мешканців тутешніх населених пунктів. А з огляду на події на сході країни пацієнтами. В стали вымушене парассаллантией. Тут я сейчас в гинекологии лежу. Отделение отличное. Там такие специалисты, там люди, которые по 25-30 лет уже работают, они здесь и у меня, и на поддержке я лежала, и все, большие специалисты. А сейчас их вот взять и выкинуть на улицу. Там вообще, я не знаю, в гинекологию вообще трогать нельзя. Здесь хорошие специалисты, мы каждый год лечимся. Что снова превратят в руины, как многие заводы. Вот я две недели назад поступила в гинекологию, все койки были забиты, 10 коек все были заняты. Сейчас, если они хотят 5 коек оставить и то перевести это в хирургию, где нет обслуживания именно такого специфического гинекологического. Ну что это такое? Нельзя закрывать такую больницу, что надо обслуживать, сколько людей, сколько людей будет. Я тут уже лет 20 лечусь и постоянно, то нервологии, то терапии скоро. А теперь куда мне? Ну куда поставить? нашего района я могу поехать. Я проработал в вагонном депо 45 лет. Последние 20 лет работал заместителем начальника депо. И знаю, сколько людей-железнодорожников вылечила эта больница. Кроме Славянска, здесь лечатся люди с Краматорска, железнодорожники, с Константиновки. Здесь лечится весь рыбкомбинат. Здесь лечится в Черкасская, все деревни. И лишить эту больницу, значит, ну, обслуживание – это вообще немыслимое дело. Даже не знаю, куда попросить, чтобы помогли люди. Мы же люди, мы не животные. И я хочу, чтобы наши люди лечились и получали здоровье, были здоровыми. Потому что нам потом негде будет даже обратиться за малейшей помощью. Как можно людей лишать вот такого внимания, здоровья? То есть это что? Это приговор людям. Это большой микрорайон. Эта больница нужна, она необходима. И это великий грех ее закрыть. Понимаете, это преступление против вот всего народа. Тем более сейчас такое положение, еще не окончена война. Непонятно, чем это все закончится. А больница там городская, я бы не сказала, что она уж такая большая. Я вот недавно делала операцию, ничего не могу сказать кроме слов благодарности. Потому что я очень довольна, и все довольны, и все возмущаются. Если надо, мы подписи возьмем со всего города, за свой, как говорится, за свой труд, за все. Лишь бы нам оставили эту больницу. Мы хотим ее отстоять. Відділ охорони здоров'я добре розуміє як медпрацівників, так і пацієнтів у злової лікарні. Однак разом із тим обсяг субвенцій, що я отримав від держави Слов'янськ, змушує вживати радикальних заходів. Мова про закриття медичної установи наразі зовсім не ведеться проте процес оптимізації ніяк не уникнути. К сожалению, в этом году средства, выделенные на содержание лечебных учреждений в целом города, недостаточны для того, чтобы финансировать в полном объеме все лечебные учреждения. Об этом мы говорили неоднократно. Об этом мы, этот вопрос поднимался и на сессии городского совета, и на заседании депутатских комиссий. Еще к тому же железнодорожная больница оказывает медицинскую помощь не только жителям города, а средства в этом году на содержание медицинских учреждений выделяется из расчета количества населения, проживающего на территории. Лечебное учреждение должно э, оказывать помощь жителям города и в общем-то в рамках тех средств, которые выделяются на содержание лечебного учреждения. Так происходит со всеми лечебными учреждениями нашего города. Администрация больницы совместно с городским отделом здравоохранения. Глубоко изучена ситуация. Мы составили план проведения мероприятий, которые бы дали возможность выжить лечебному учреждению на период передачи из собственности Министерства инфраструктуры в коммунальную собственность города. Это процесс достаточно длительный, мы это все прекрасно понимаем. И мы прекрасно понимаем, что в лечебном учреждении работает 220 человек, которые должны как-то жить и получать зарплату. Значить, к сожалению, в тому вигляді, в якому лікарня існує на сьогоднішній день, вона далі функціонувати не може. За словами Олени Джим, адміністрація лікувального закладу не тільки була змушена скоротити ставки підлеглим і розпрощатися з частиною колективу, але й змогла перевести частину працівників в інші лікувальні установи. Що ж до шляхів оптимізації, то вони є такими. Для того, чтобы, допустим, сохранить э, стоматологическое отделение, которое функционировало длительное время, принято решение перевести это отделение на хузрасчет. Ну, в общем-то, благодаря хузрасчету выживает городская стоматологическая поликлиника. Для того, чтобы не закрывать стационарное отделение, значит, количество коек было сокращено и принято решение часть из них перевести на койки с дневным пребыванием. То есть пациенты смогут приходить в больницу, получать процедуры лечения, на ночь уходить домой. Часть пациентов, которые нуждаются в круглосуточном наблюдении врачебном и медсестринском, они будут находиться в больнице. Сейчас ведутся главным врачом переговоры с управлением дороги о том, чтобы значит, упорядочить работу цеховой службы о том, чтобы отделение профилактики тоже финансировалось полностью за счет дороги. То есть проводится ряд мероприятий, которые, значит, в общем-то, упорядочат деятельность лечебного учреждения. Сейчас, на данный, на данный период времени сокращение штата будет проводиться строго в соответствии с законодательством. Подібна ситуація пов'язана з передачею фінансування підвідомчих лікувально-профілактичних закладів Укрзалізниці з державного на місцевий бюджет, характерна і для інших міст країни в цілому. На місцевому рівні Слов'янську одним із конкретних кроків для пом'якшення її стало звернення до уряду держави. Ми звернулися в міністерство фінансів. Написали письмо в Министерство здравоохранения. Обратились к вице-премьеру, обратились к, э, к премьер-министру с просьбой рассмотреть возможность дополнительного финансирования железнодорожной больницы на время передачи в коммунальную собственность города. Мы надеемся, что эти письма до адресатов дойдут, они будут рассмотрены, и по этим письмам будет принято положительное решение. Отже, виходить болісний процес людям, що залишились без засобів до існування, треба якось пережити, очікуючи на позитивні зрушення. Однак, плани на майбутнє для залізничної лікарні та її колективу у відділі охорони здоров'я досить оптимістичні. От тільки б усі сподівання втілилися в життя. Коли буде передано лічебне учреждення в комунальну власність города. в планах развертывания на базе данного лечебного учреждения университетской клиники. То есть с руководством Донецкого государственного университета, который зарегистрирован сейчас в Красном Лимане и начал свое, успешно начал свою деятельность в, в, на базе лечебных учреждений краматорска славянска Значит, проведены переговоры и, в общем-то, принято соглашение такое предварительное, о том, что здесь будут развертываться подразделения университетской клиники. Это даст возможность э, леч, нашим э, горожанам и гостям города получать высококвалифицированную медицинскую помощь э, сч... сотрудниками э, университетских клиник, э, университетских кафедр. Сотрудники железнодорожной больницы смогут продолжить свою работу после всех вот этих мероприятий реорганизационных в больнице, но теперь уже не просто узловой больнице, а в университетской клинике. Период сейчас, конечно же, очень сложный, очень напряженный. Пугает, в общем-то, неизвестность того, насколько затянется процесс передачи лечебного учреждения. Мы это прекрасно понимаем. Но, тем не менее, в общем-то, перспективы достаточно хорошие, и я уверена в том, что пройдет вот этот период реорганизационный, и я думаю, что во второй половине года этот процесс завершится и начнет успешно действовать и функционировать университетская клиника.